Как делишки, ребятишки, с вами снова я, Дан, и сегодня будет новое видео, посвященное игре Hearthstone. Спустя кучу дней и роликов я решил ее записать. Да. Надеюсь, что вы посмотрели прошлые видео про создание карты и прошлое открытие вольного и стандартного режима. Если вы не смотрели, обязательно посмотрите. Ссылочка будет на них в описании под этим роликом. Сегодня же мы будем играть за охотника. У нас будет, по-моему, 4 раунда. Давайте начнем. Так. Давайте уберем восьмерку и двойку, а четверку оставим с единичкой. Потому что все-таки это провокация, а единичку нужно оставить для первого хода. Также у нас монетка, мы ее используем, чтобы поставить моего любимого питомца. Сами потом узнаете кого. Так, он поставил естество ветра. Жалко, что это не рывок. Если бы был рывок, была бы хотя бы какая-то суть у него. Он бы мог сразу походить и снять ему 2 урона, а так он ничего не может. Так, он ставит какой-то боевой клич. +2/+2. Ну, не знаю, к чему это +2/+2. Вы можете посмотреть, вернуться обратно. Ставим питомца, и это у нас провокация. Обожаю вот этого питомца. Я не люблю питомца, который добавляет 1 к атаке ко всем остальным существам. Ну, в конце, когда ты уже побеждаешь, да, он помогает, но сейчас нет. Если бы он мне попался, это было бы фигня полная. Так, он убивает нашу единичку. Давайте тогда поставим зверя в ответ на его зверя. И еще поставим вот эту вот карту. Я просто не знаю, как она называется. Возьмем натиск, потому что у зверя 2 хп. А как бы мы на следующем ходу поставим натиск, у нас будет 4. Также атакуем его нашим снарядиком из лука. Короче, все запутано. Так, он поставил провокацию, мы убьем ее провокацией. Потом атакуем его тут. Да. Я все продумал. Придумал. Уничтожаем натиск вместе со зверя. И теперь давайте вот так вот сделаем. Уничтожим это. Так, у него сейчас есть какой-то шанс уничтожить мою провокацию. Ну, 20 на 100. Маленький шансик. Так, ну, он сейчас точно убьет моего... Я что сейчас не понял, это... Он болван? Он мог сейчас убить попросту зверя и провокацию. Он это не сделал почему-то. Видимо, реально такой новичок в игре. Или поспешил просто. Но он мог просто убить. Вы видели то, что у него там было 4? Он убил провокацию зверя, а так он ничего не сделал. Это же носорог рывок. Так, он ставит эхо-натиск. Эхо-натиск. Ах ты гад, он поставил гиену. Это очень жестко. У гиен такая способность, чтобы если умирает какой-то зверь, ну или питомец, то к этой гиене добавляется +2, +1. Ну, то есть вы видите, он добавил себе атаку. Мы сейчас ее запросто уничтожим одним лишь рывком. Это наша шестерочка провокаций. Ой, зеленый огр. Вот этот вот. Давайте направим его туда. А хотя нет, стопэ. Мы же можем тогда меньше ему урон нанести. Давайте вот так вот сделаем и атакуем его вот так. Потому что мы так бы просто сняли ему, ну, немножечко хп. А так бы сняли ему 5. А сняли бы 3. 3. Разница есть. Так, он поставил лесного волка, чтобы добавить им атаку. И поставил еще мурлока. По-моему, он сейчас всячески будет защищать своего волка. Потому что он... Я что-то не понял. Как он походил так? Он же только что поставил волка. Что, новая способность у волка? Ладно. Так, поставим провокацию, потому что они сейчас просто все погибнут у него. Нет. Понятно, он сейчас... Чё? Это Мурлок виноват, то что все существа ходят так быстренько. Понятно. Надо будет мне в колоду добавить такую карту. Потому что, видимо, эта карта делает так, чтобы все ваши персонажи были, ну, могли ходить. Снимем ему 5 хп. Также добавим вот это. Ну, может, как-нибудь спасемся. Мне что-то кажется, что он сейчас атакует нас.
вот это, и он снимет нам 5 урона, потому что, ну, он 5 хп. Потому что не хочется ему ничего терять. Но походу он сейчас просто убьет своего волка, как я вижу. Так, ну смерть Мурлока ничего не делает. А вот это уже делает. Ну, давайте тогда мы поставим ему... О! Ребятишки, у нас тут как раз заклинание. Четенько прям, четенько. 3 урона убили на 3 хп. И поставили еще Огра. Ну, чтобы там побыстрее уже заканчивать. А то неохота так играть полчаса. Так, у него 7 хп, у меня 19. Ну, разница есть. Ну, он снял мне 2 хп. И убил своего волка. Он сдался, ребят. Я не могу ничего сделать с этим. Так, мы сейчас сражаемся против друида. Так, убираем яд, потому что он сейчас лишний. Он нужен в конце, когда очень сильные персонажи. Существа. Рывки. Так, нам добавить смертокрылы. Это прикольно, прикольно. Хорошо, давайте возьмем тогда... Давайте поставим вот это, потому что, может быть, он как-то поставит себе дополнительную атаку и как-то убьет нашего волка. А в конечном итоге сейчас мы поставим волка, чтобы добавить атаку. То есть мы атакуем его сейчас на 4, у него будет 24. Математика. Ну и снимем еще 2 хп, у него будет 22. Вот так вот давайте сделаем. Так, 1 к атаке до конца хода. И 1 к броне. Отлично. Видимо, он всячески хочет сейчас увеличить себе... Да, он увеличивает себе ману монеткой и... Ах ты ж гад! Он просто 8 единиц Он 8 единиц здоровья себе поставил. Потому что я ему сейчас вот все это снимал. Мимо! Ну, он сам снял еще себе 3 хп. Отлично. Ну, поставим провокацию, чтобы не трогали волка. Мне волк нужен. Но сейчас снимет попросту одно сердечко. Да. И снимет еще щит. Хорошо, давайте тогда мы поставим секрет, наверное. Вот этот мой любимый. Кто не знал, это мой самый любимый секрет. И самый первый, на самом деле. Ну вот, он его истратил. Можете прочитать, что это за секрет, добавить себе в колоду. Так, ну он поставил это, но я даже не знаю, что на это сказать ему. Но я поставлю, давайте, гиену и сразу же секретик. Атакуем его... нет, давайте истратим волка. Конечно, мы так просто снимем атаку у провокации, но зато мы добавим атаку к нашей гиене. Сейчас он, по идее, должен как-то атаковать нашу провокацию. Да, и он сам себе сделал, ну, так сказать... заказал гроб. Ну, грубо говоря. Ну, мы снимем ему 6 хп. И он уничтожает ее. А теперь минус 2. И себе он тоже снял. Минус 2. Он поставил гончая недр. Вот раньше, когда я учился только играть, я обожал эту карту. Но сейчас я понимаю, что она фигня. Лучше смертокрыл. Смертокрыла я всегда беру на крайний случай. Если что-то там пойдет не по плану. Ну, вот мы такую ему казнь сделали. Он поставил себе 8 единиц здоровья. Но теперь ему нужно уничтожить нашу 2 на 14. А мы сейчас простенько уберем его натиском. Так, так. Вот так вот. И вот так вот. Все, у него нету шансов вообще. Никаких у него шансов победить. Все, уничтожаем его вот так вот. И у него остается всего 2 единицы урона. Это очень-очень мало. Сейчас поставим яд на всякий случай. Вдруг что-то плохое будет. Да, плохая провокация. Естественно, ребят, провокация. Самое, что ни на есть, провокация. И еще себе установил 2 единицы здоровья. 4 хп плюс 1 щит. Давайте теперь по приколу уничтожим провокацию нашим ядом. И также не убили яд. Мы, то есть, по идее, можем его еще раз использовать. Вот так вот сделаем, чтобы, ну, как-то позлить. И вот так вот. Изи. Изи.
Следующий уровень, он посвящен шаману. Так, давайте тогда возьмем вот это и все. Так, нам добавили 7, ну это такой себе. Так, у нас уже атакует. Угу. Давайте тогда мы поставим провокацию. Я рад, что добавился нам. 3 атаки до конца хода, отлично. Но он уничтожит ее сразу же. Давайте тогда поставим это и призовем. Вот этого питомца я ненавижу. В конце игры, да, он самое то. Но сейчас это просто отвратительный питомец. Давайте простенько сейчас нашим натиском уничтожим это. И теперь, по идее, у него нету никаких там шансов, чтобы нас ударить. Он ставит 1 к атаке, но атаку он не получает. Давайте поставим провокацию на 4. Вот эту вот. У нее там 5 сердечек и плюс атака хорошая. Уничтожим этого, чтобы не было атаки, и также атакуем его нашим питомцем. Он поставил копию нашей провокации. Тогда давайте мы в ответ уничтожим ее нашим заклинанием. Моя собственная тактика. Ну, может, кто-то ее тоже использует. Уничтожить все оружие, которое есть у противника, на столе которое, и атаковать, уничтожить секретом, заклинаниями, задачей, допустим, какой-то там, если у вас она есть, а у меня ее нету. И потом атаковать своими существами противника. Так, он убирает нашу провокацию и убирает себе... Так, понятно. Он хочет, видимо, нас атаковать. Понятно. Ну тогда давайте в ответ мы поставим попросту провокацию номер 1 и провокацию номер 2. Так, атакуем его вот так вот и уничтожим еще 1 рывок. То есть у него уже нету шансов выиграть. 2 провокации на льва. Он ставит это. Окей. Но у нас есть уже небольшой такой шанс выиграть. Я бы даже сказала, что у нас есть полный шанс выиграть. Мы его просто так-то атакуем. 1, 2. И последняя лягушка. Вот представьте, лягушка, которая уничтожает шамана. Это насколько надо быть таким нубасиным. Но мы выиграли, ребят.
ребят, я уже думаю, что пора бы закончить. Если вам понравилось это видео, обязательно поставьте свой большущий палец вверх. Подпишитесь на мой канал, посмотрите прошлые ролики в описании. Нажмите на колокольчик и напишите веселенький комментарий. Будет интересно почитать. Я все читаю комментарии. Ну, если бы они были у меня. Но мало кто пишет. С вами был Дантен. Всем удачи, всем пока-пока.